Хорошее настроение и вера в лучшее – самые эффективные лекарства при любой болезни. Маленьких пациентов отделения онкогематологии областной детской больницы посетили больничные клоуны и волонтеры организации «Здраво». Первые привезли детворе много смеха и улыбок, вторые – чудотворную икону, написанную на святой горе Афон. Когда у меня мама заболела раком, и врачи дали диагноз, что я осталась жить около месяца. Я не знаю, что делать, потому что отказывались ее оперировать, и не было средств. Я в, Лавре, Киево-Печерская, пришел за помощью и получил ее от игумена Вениамина, который сказал, вот все царицы, молись ей. И я молился, и слава Богу, моя мама жива. Сегодня это уже прошло более 15 лет, и когда я начал работать с онкобольными детками и их семьями, и волонтерами, которые трудятся, я почувствовал необходимость в том, чтобы была иконка, которую можно было возить по отделениям. Потому что в больничных храмах иконы есть всегда, как правило, все царицы, и туда можно прийти. А в отделениях есть какие-то маленькие иконочки, да, и не часто обращаются за помощью по незнанию своему. Привезли икону Божьей Матери Пантанаса или Всецарицы, икона, которая, так скажем, особенно к ней прибегают, когда люди страдают онкологическими заболеваниями. Человек должен быть полностью уверен в том, что он в состоянии излечиться. И эту веру должно что-то давать. Человек обязательно должен во что-то верить. И вот эту веру нам дают на сегодняшний день наша православная запорожская епархия. Мы с ними сотрудничаем уже несколько лет, и благодаря этому сотрудничеству мы получили уже материальное подтверждение тому, что духовное в итоге материализуется. Данная икона является точной копией той пантанасы, которая, то есть иконы Божьей Матери, которая находится на святой горе Афон. Там она освящена, там она написана. То есть фактически мы можем сказать, что это благословение самой Царицы Небесной. Вот в сегодняшний день всем тем деткам, которые находятся в этом отделении, да и вообще в этой больнице. Так как икона будет еще неделю находиться в молитвенной комнате здесь, в детской областной клинической больнице. Клоуны развеселили малышей и напомнили взрослым о том, как важно сохранять позитивное мышление и окружать деток яркими впечатлениями. Мы ездим и помогаем людям организовать аналогичный рух волонтеров, клоунов, которые приходят до детей, которые находятся в специализированных закладах. Основная функция лекарственных клоунов – это, скажем так, Допомагати, психологічна допомога дітям, які знаходяться тимчасово в важких життєвих обставинах і змушені перебувати далеко від домівки. Саме тоді, якби накопичується така ну, психологічна напруга, це все ще накладається зазвичай, ну, в лікарні це ще накладається з хворобою, з процесом лікування, з процедурами, і дитина, тебе чи ти її відволікаєш? Будь гарним, вихований будь. От. От відповідно, діти знаходяться в такому стані постійного стресу. Чоловік, який улибається, він уверен в завтрашньому дні. Чоловік, який не улибається, не може сказати, що він буде робити сьогодні. Він не знає, він подавлює. А чоловік улибається, значить все добре, буде завтра. Враховуючи останні події, які в Україні, есть у нас просто більше стало роботи, більше дітей, яким така допомоги, навіть і дорослих. Только хорошее настроение и вера в счастливое завтра смогут вытеснить из сердца тревогу и ускорить выздоровление.